Давайте побыстрее пойдем. Хочу проповедовать сегодня на тему No more yesterday's glory. Ждут меня, да? Кто-то не понял. Как мне это сказать по-русски? А? Нет больше вчерашней славы. Это так, если его дословно перевести. Нет больше вчерашней славы. Но хотел бы по-другому, наверное, его нет прошлой славы. Да. Вот, может быть так сказать, что не живи вчерашней славой. Вот так, по-русски лучше. На английском так говорится, можно так говорить. Так понятно для англомыслящих. А по-русски лучше так. Не живи, вот, надо сказать, не живи вчерашней славой. Вот. Не живите. Для России это опять апостольская проповедь будет, потому что не живи вчерашней славой. Почему это очень нужно для России? И это объяснит ситуацию, в которую Россия попала. Почему церкви застой наступила в церкви. И почему церкви больше не могут двигаться вперед, как хотелось бы. Не только в России, вообще повсюду. В Прибалтике, в Украине. Если вы заметили, вы увидите, что многие церкви, которые были начаты еще раньше, достигают определенный размер, допустим, 200 человек. И все, стоп. Стагнация. И уже 3 года, 4 года, 5, 10 лет, 200 человек или 300. Некоторые достигают 100 человек. И меньше, больше, меньше, чуть-чуть больше, чуть-чуть, но больше не бывает. И некоторые другие достигают 1000 человек, или 500 человек, 600, 800, и уже больше не растут. Ну, больше, какой-то застой. Вы заметили, есть такое, бывает? И на территории бывшего Союза, может быть, единственная церковь, которая не пережила так сильно это застоя, это будет посольство Божье в Киеве. Благодаря разносторонней стратегии ведения церкви. Нестандартный способ ведения церкви. В Киеве постоянно много людей каются и приходят в церковь. Это невероятно. Даже при этом, и то я иду дальше. Если вы поедете к моему другу Алексею в Риге, у него церковь в Риге самой, может быть, 2000 человек. Это уже было так с того времени, как я начал церковь в Киеве. То есть того времени, это уже 12 лет или 10 лет уже было у него 2000 человек. И так, на этом уровне до сих пор. 10 лет на одном тоже, можно сказать. Это кошмар, это ужас. Есть любой, для любого пастора это кошмар. Но никто не знает, что делать дальше. Но это хорошо, когда церковь еще больше, большой, как там в Риге, допустим. А когда маленькой, это еще хорошо, если вы такой, как Алексей, который гений, который может другими способами себя реализовывать. Искусством, музыкой и так далее. То не чувствуется эта стагнация. А если нет, не все же гении, как он. А если в основном вы живете только церковью, и потом бывает еще хуже. У некоторых даже уменьшается, чем было. Это как в Санкт-Петербурге. Я слышал, что было время, когда церкви в Санкт-Петербурге было много церквей по 1500, 1500, 200. И теперь они все уменьшались по 2 раза. На 2 раза, 3 раза уменьшались. Почему это так? Об этом я еще проповедовал сегодня. Не живи вчерашней славой. Господь, откройте, пожалуйста, Псалом 77. 77-й Псалом. Но это как удивительно. В Киеве, если кто заметил за нами, мы начали церковь в 94-м,
Именно тогда, когда люди все говорили, что уже поздно. 94-м уже, как раз в это время люди уже, если вы кто не знает, был бум, когда люди, когда Союз рухнул, и люди начали все приходить в церковь. 89-й, 90-й, 91-й, еще чуть-чуть 92-й. Но уже 93-й опять уже стоп. Уже это приход людей массово в церковь остановилось. И поэтому люди, которые уже начали в 93-м году, их церковь уже не так быстро росло, как те, которые 91-й, 90-й год и так далее. А те, которые в 94-м вообще, когда ЕМИ начинали, люди говорят, это уже поздно, это уже бум, это прошел. То наоборот, теперь люди уже уходят из церкви. А я говорю, я вообще от этого не завишу. У меня было другое разумение, другое понимание. Я понимал, что... А я тогда начал заявлять, что у нас будет мега-церковь, многотысячную церковь. Они говорят, наоборот, люди сейчас уходят из церкви. А мы от этого не зависим. И многие сейчас в Москве здесь, и в Киеве, и в других городах боятся начинать церковь с нуля. Потому что говорят, уже вообще ушел, это бум, когда люди приходят в церковь. Теперь наоборот, церкви не растут. Но для человека разумного, кто понимает Божьи принципы и стратегии, я, допустим, приеду в любое место, в Америку, Европу, в Киев, в Москву, начинать церковь. За один год, если я в Киеве, мы построили церковь за один год, 1000 человек было, то здесь, на этот раз, в Америке, в Африке, здесь, в Киеве, если я начну еще раз, минимум за год будет 2 или 3 тысячи. Почему? Потому что я знаю, я понимаю некоторые вещи. Поэтому хочу говорить, не живи вчерашней славой. 77-й Псалом, 22 по 33 стихи. 22 по 33 стихи. За то, что не веровали в Бога и не уповали на спасение Его, Он повелел, давайте 23 стиха, я прошу прощения, 23 стиха по 33 стихи. 23 стиха по 33 стихи. Он повелел облакам свыше и отверз двери неба. И одождил на них ману пищу. И хлеб небесный дал им. Хлеб ангельский ел человек. Послал он им пищу до сытости. Он возбудил на небе восточный ветер и навел южный силой своей. И как пил, одождил на них мясо. И как песок, мясо как пил, представьте. И как песок морской, птиц пернатых, как песок. Поверг их среди стана их, около жилищ их. Именно туда накопляли все птиц и мясо и так далее. 29 стих. И они ели и присытились, и желаемое ими дал им. Но вдруг тут не то стало происходить. 30 стих. Но еще не прошла приход их, еще пища была в уста их, когда гнев Божий пришел на них, убил тушных их, юношей Израилевых не сложил. При всем этом они продолжали грешить и не верили чудесам его. И погубил дни их в суете, и лета их в смятении. Наоборот, все пошло. Что это? О чем речь? И почему так мы назвали эту проповедь? Бог, как мы сказали, не живи вчерашней славе. Бог явил себя израильтянам в пустыне, как невозможно больше. Бог являл себя сильным, всемогущим, спасителем. Он являл себя таким могуществом, что ужас. Он начал это действие его славы с Египта.
В Египте он являл себе как бесконкурентного Бога. Видите, какие чудеса, какие язвы он являл, только чтобы закрыл рот фараону, чтобы умолкал фараон, чтобы усмирить его и чтобы вывести своего народа. Бог демонстрировал Израилю, что, слушай, я Бог, и нет другого, кроме меня. И что со мной никто не может спорить. Бог проявил и доказал всем нам и всем поколениям, что нет другого Бога, как Бог Израиля. И что этот Бог не только живой, это Бог, который способен делать, что Он хочет в любое время. И что это Бог может являть любое чудо, мыслимое и немыслимое. Alright. Однако, то есть что он делал? Помните, он однажды, допустим, заплел весь всю страну жабами и покрыл всю страну жабами. Другой раз он превратил все воды, реку Азора, из всей воды в кровь. Другой раз, допустим, он убил всех первенцев врага. Что только он не делал, показывая о том, что все вообще в его руках. Он всемогущий Бог. А потом, когда он вывел их в пустыню, он продолжал еще больше чудеса творить. И поймите меня сюда. Бог являл себя как чудотворный Бог, несмотря на то, что израильтяне не были совершенными. Но то, что меня больше удивило, в том, что Бог делал эти чудеса, и Израиль не надо было молиться, чтобы Бог делал эти чудеса. Вы знаете, он, допустим, кормил их сверхъестественными пищами, едой с неба в протяжении 40 лет. 40 лет. Вы знаете, сколько тонн пищи, еды это? Это ужас. Это каждый день, это 1,5 миллиона человек. Надо кормить каждый день. И столько количества тонн еды посылалось. Каждый день ничего не испортилось. Каждый день новую пищу. Это экономика высшей степени. Но мало того, он еще одевал их. И им не надо было поститься. Им не надо было молиться. Им не надо было искать Бога. Бог просто приходил, чудо творил. Чудеса творил. Он давал им электричество сверхъестественным по ночам. То есть они просто видели, сейчас надо подключить электричество, сбился свет. Допустим, однажды, когда свет отключился в Москве, это был кошмар. Там не надо было беспокоиться о том, что свет выбить и так далее, отключиться. Это было сверхъестественное электричество, проектор. Написано, это как столб с неба, огненный, и который он освещал всех. Никто не был во тьме. Потрясающее познание. Он потом охранял их так и вел их так, что каждый получил мясо, хлеб, манна возле своего дома. Сколько ему надо было. Человек ел ангельские еды. Чудный Бог. Чему я веду? Им не надо было работать и получали все чудеса. Не надо было работать. Им не надо было молиться. И Бог все равно творит такие чудо, что мы, которые молимся сегодня, только можем мечтать об этом. Им не надо было просить у Бога, чтобы он это делал, он все равно делал. Их нужды были у них только в сердце желания, эти нужды были покрытыми, сверхъестественными. Никто не болел. Мы сейчас видим исцеление, мы радуемся. Люди исцелялись автоматически. Расскажи мне о чуде. Вот чудо для тебя. Бог являл такие чудеса в пустыне для Израиля. И Израиль в пустыне назвалась как церковь в пустыне. Это была такая славная церковь. Бог являл себя во всей красе. Но, друзья мои, это была слава. Пустыня. Это была слава египетская. Это была слава пустыни. Но я говорю о том, что не живи вчерашней или прошлой славе. Несмотря на то, насколько велика была эта слава, все эти чудеса, это величайшая слава. Несмотря на все это,
что-то произошло с ними. Когда они вошли, только приступили в земли обетованные, в землю Израилевую, Бог убрал эту славу. Тут же, как только что они вступили в землю обетованную, Бог перестал делать все эти чудеса. Он перестал давать им что есть, мясо с неба, он перестал им давать ману с неба, он перестал давать им проектор, света свечи, он перестал им давать одежды, он перестал им давать обуви сверхъестественно, он перестал. Почему? Как это понять? Бог хочет нам говорить, не живите вчерашней славой. Как бы вчера не была великолепной, как бы вчера не была славной, в земле обетованной нельзя жить чудесами вчерашними, нельзя жить славой вчерашней, нельзя полагаться только на то, что Бог будет для тебя что-то делать. Давайте откроем место. Исход, 16 глава. Исход 16. Тридцать пятый стих. Некоторые не понимают Божью логику. Зачем Бог это сделал? Что, ему тяжело? Действительно, давайте подумаем об этом. 16, что я сказал? 16 глава, да? Извините, 16 глава, 35 стих. 16 глава, 35 стих. Сыны Израиловы ели ману 40 лет. Это было доколе не пришли в землю обетованную. Было до того. Пока не вошли. Ели ману 40 лет. Доколе не пришли в землю обитаемую. Ману ели они. Доколе не пришли к пределам земли хананейской. Как только что приступили к пределам, представьте себе, какой шок. Они же, это же евреи, любят жаловаться. Роптать, любят страшно. Я представляю себе, какие ропоты пошли. Что мы точно теперь уже поняли. Он специально вывел нас, чтобы нас убить. Представьте себе, какой шок. Теперь одежды надо было искать, откуда достать. И обуви надо было искать, откуда достать. Одежды, свет надо было найти, как это самое. Кошмар, катастрофа. Это именно такое состояние шока сейчас находится российская церковь, харизматическая. Теперь вы понимаете, почему я проповедую эту тему теперь? Начинает доходить? Еще не совсем? Давайте объясню вам. Дело в том, что в 90-х годах, после разрушения коммунизма, да, такая благодать была на этой территории. Любой человек, кто начинал церковь, у него сразу было сотни людей. Не надо было ничего делать, не надо было какие-то помазания. Ты просто крикнул на улице, все сразу окружали тебя люди. Снимал любой дом культуры. Люди, которые не могли связать, даже одно слово, два слова не могли связать. И то у них было 1000 человек. Люди, которые ничего вообще не делали, только просыпались и в воскресенье шел в зал, и зал уже наполнен. Страшное дело. Это было страшное проявление Божьей милости. Так что люди даже не привыкли работать. Люди не привыкли и не успевали проникнуть в Бога. Люди так и не успели понять, как созидать. Зачем созидать, когда все уже есть? Приходит в зал, наполнен. Им уже казалось, что так вся жизнь и будет. Но Бог, умный Бог. Когда они вошли в ту, Бог это делал для избавления. Бог всегда выводит людей из Египта чудесами и знамениями. Бог выводил Россию и бывший Советский Союз именно в эти годы этими чудесами и знамениями, славой невероятной. Но после того, как он уже убедился, что вошли, что он вывел из Египта, что прошлое, что все, вы уже приняли эту благодать, вы уже вошли в свою землю обетованную, вы вошли в свободу, уже есть свобода, уже все, уже как Запад.
вы уже все, у вас уже есть свобода, вы уже есть все. Теперь он начинает отойти, отходить потихонечку. Теперь смогут жить и выживут в этом состоянии новое. В этом состоянии свободы, в этом уже новые времена. Только люди, которые успели разобраться в Боге. Только люди, которые, потому что весь Израиль тогда, они только восторжествовали и только восторгались Божьими чудесами. Он говорит, что Израиль и дети Израилевы знали Божьи дела, но они не знали Божий путь. Только Моисей знал Божий путь. Или потом Иисус Навин и Халев пару людей. Но остальные, они только и ждали Божьи чудеса. Они только и надеялись на эти все чудеса и проявления. Но Бог, представьте себе, как только что он увидел, что все, я уже вас вывел, вот так же и с нами. Он Россию, бывший Советский Союз, уже вывел из коммунизма. Коммунизм уже все, это уже прошло. То время, сухой земли уже прошло. Бог знает, что Он уже вывел вас. Теперь земля обетованной не будет уже хлеба с неба, не будет уже мяса с неба. Вы знаете почему? Чтобы люди научились работать. Чтобы люди должны были эту землю обетованную, которую Бог им дал, именно копать, как это, возделывать. Потому что это то изначальный завет, который был дан человек. Человек сам должен научиться быть как Бог. Бог есть Созидатель. Бог есть творческий Бог. Человек должен быть Творец. Бог есть Творец. Человек тоже создан быть Творцом, как свой Отец. Но пока Бог тебя посылает хлеб и мясо, ты не можешь быть Творцом. Твой потенциал не реализуешься. Ты не обнаруживаешь себя. Ты даже не обнаруживаешь Бога для себя. Поэтому люди, которые не становятся и не начинают работать, которые не начинают копать, и не начинают возделывать, и не начинают сажать и видеть произведение своих рук, никогда они не обнаруживают Бога. Люди, которые только живут на чудеса. Почему Бог перестал? Как только что они вошли в эту землю, Он говорит, что все, теперь нету врага, нету Египет за ними, нету Божий фараон за их спиной, они уже избавлены. Теперь они должны начинать трудиться, потому что Бог понимает, Бог умный Бог. Если бы Он продолжал давать им сверхъестественные чудеса вот так, они никогда Его так и не познают. А Бог, это Его трагедия была, что Он давал им эти все чудеса не для того, чтобы они Его не познали, не для того, чтобы они стали слепыми для Бога, чтобы они наслаждались Его чудесами, чтобы они получили все благословения от Него, и при этом Его даже и не знали, и не благодарили. Не эту цель преследовал Бог. Бог делал это, потому что необходимо было, чтобы они были избавлены. Но теперь, когда они уже избавлены, Бог хочет, чтобы теперь они начали открывать в себе Бога, чтобы они начали познавать пути Божьи, чтобы они начали понимать, что Бог есть, они есть созидательные личности, как сам Бог созидает. Они есть творцы, как Бог есть творец. Чтобы они начали обнаруживать, что оказывается, что земля может производить произведение. Оказывается, что дела их рук может что-то им дать кушать. То есть это есть пути познания. Вы видите, было время, когда вот это место, Псалом 77, который мы читали, вы увидите, несмотря на то, что Бог давал им эти все чудеса, 23 по дальше, до 29, 29 стих, они ели и присытились. То есть, тогда пустыня, да? Они получали и только ели, и присытились. И желаемое ими, только желали, дал им. Но, несмотря на то, что Бог давал им все, 30 стих, но еще не прошла приход их, еще пища была в уста их, и гнев Божий пришел на них, убил тучный их, юноши Израилевы не служили. Почему? То есть они получали благословение, но без познания. И когда люди получают благословение постоянно, и сами не трудятся за него, они настолько довольны,
Что только начнут уже потом жаловаться между собой. Только начнут только ропот начинает появляться. Потому что они ничего не делали. Они не были охвачены заботой никакой. Они не были охвачены трудом или работой. И не было никакой работы. Только желание есть, а сердце есть. Поэтому в отсутствии труда и созидания они только начинают находить между собой изъяны. И потом уже начинают у Бога начинают находить изъяны. И начинают жаловаться и роптать на Бога. То есть это все благословение получилось, уже вред идет. Уже идет на разрушение. Это уже губит их. И настолько Бог давал им это все, и Бог видит, что Он уже сам даже... Они станут богопротивниками. Они, мало того, что они стали богопротивниками, даже сам Бог теряет авторитет. Поэтому Бог уже вынужден начинать поражать их. Бог, с одной стороны, дает им, но они настолько от того, что нечего делать. Человек извращается. Человек становится деградированным, когда он ничего не делает. И когда у него только все есть. Человек, уступает. Поэтому они начинают жаловаться на Бога. И Бог уже вынужден начинает поражать их. И начинают убивать их просто. Потому что они не творили. Поэтому как только что единственный выход был, чтобы Бог вывел их сюда, привел их в землю обетованную, чтобы они начали заниматься чем-то. Теперь, когда они уже землю, возделывают землю, теперь им уже не когда на Бога ругать. Теперь они уже имеют что делать. Они уже заняты чем-то. У них уже забота есть. Как заботиться о своей семье, о своей жене, о своих детях. Теперь они есть чем заниматься. Поэтому наоборот, мы думаем, если все у нас будет, тогда мы будем служить Богу. Никогда в жизни. Если у вас все будет, тогда вы отступите от Бога. Тогда вы только будете ругать Бога. Тогда наоборот, вы станете богоненавистниками. Поэтому Бог не убирает проблем. Вот у них не было проблем. Потому что все желания, которые у них было, только сразу исполнялись. Поэтому Бог сегодня никогда тебе не даст проблем, жизнь без проблем. Наоборот, Он тебе будет всегда давать проблем. Как только что одни проблемы решили, Он тебе даст другие. Чтобы ты не стал богохульником, чтобы ты не стал богоотступником. Но сегодня все церкви в России вспоминают вчерашний день. Вспоминаю славу, как это было легко, как церкви росли, как иностранцы приезжали, как давали деньги, как помогали церквам, как церкви росли, как люди каялись, как люди горели, служили Богу, какая была благодать тогда. И мы все еще мечтаем об этом, чтобы то же самое вернулось. Друзья мои, вы, школьники, это детский сад, никогда в жизни этого уже не будет. Мы уже вошли в землю обетованную. И если вы знаете Бога, и если вы знаете Бога, вы бы обнаружили, что Бог вообще так не действует. Когда вы только что Бог выводит человека, и вы вступили в землю обетованную, забудьте о вчерашней славе. Аллилуйя. Вчерашняя слава уже пришла. Это уже совсем другое время. Это время созидания. Это время, когда вам надо начинать скрутить рукава. Это время, когда вам надо начинать искать Бога. Аллилуйя. Совсем другие здесь теперь уже принципы. То время, в основном люди собирались на такие пасторские конференции и ждали, чтобы какие-то помазанники вступили, прыгнули со сцены и вас выстояли впереди. И какая-то группа порядков спортивного вида стоят за вами и начинают ловить вас. А он говорит, прими помазание, прими помазание. Только ради этого люди приезжали. Люди приезжали, чтобы на них возлагали руку. Люди приезжали, чтобы толкнули их, чтобы они падали. Помазание, вернуться обратно. Принять помазание. Чтобы пророчествовали на них. Чтобы пророчествовали, говорить, что ты будешь иметь ты то другое. И многие еще в России ждут такие конференции. Это детский сад. И многие спрашивают, почему ты это не делаешь, пастор? Слушай, я понимаю Бога слишком, чтобы повторять вчерашнюю славу. Вчерашняя слава принадлежит вчера. Вчерашняя слава принадлежит Египту. Вчерашняя слава принадлежит пустыне. Но сегодня совсем другие вещи нужны. Сегодня что нужно? Нужно богопознание. Сейчас он говорит, Осия, 6 глава, 6 стих, что мне уже не нужны жертвы ваши. Мне уже не нужны жертвоприношения. Мне нужны уже другие, чтобы познали меня. Потому что богопознание лучше другие, любой жертвы. Аллилуйя. Сейчас что нужно? Они видели его чудеса. Но они, поймите меня, чудеса
Вот такие, прими помазание, вот натолкнули. Значит, если ты не падаешь, поставь ногу сзади того, чтобы ты все равно падал. Но и мы думаем, что в этом помазании, слушай, да, может быть, это какое-то помазание на тот период, что-то поможет и так далее. Ты не можешь жить на таких воздушных шариках всю жизнь. Помазание, посмотри, какая сила Бога. Слушай, такие чудеса, поймите меня, чудеса вообще не принадлежат церкви. Чудеса принадлежат, вы знаете, ну, чудеса принадлежат неверующим, и чудеса принадлежат новообращенным. Не мы должны приходить в церковь, чтобы искать чудеса. Наоборот, мы должны выходить из церкви, чтобы раздавать чудеса. Мы должны быть чудотворцами, а не те, которые ищут чудеса. Аллилуйя. Потому что чудеса принадлежат только толпе. Люди, которые не знают Бога еще. Поэтому Израиль, они переживали чудеса, они видели чудеса. Когда вы видите верующие, всякий раз, когда вы видите верующие, которые бегут за чудесами, ищут, знайте, что они слепые. Они еще младенцы, они еще маленькие. Потому что это как Израиль. Они видели Божьи чудеса, они видели Божьи дела, они восторгали эти дела Божьи, они переживали эти чудеса. Они одеты 40 лет, и при этом еще жалуются. Они кормились маной, ангельскими едами. И то, это даже не помогло им познать Бога. Потому что чудеса никогда тебе не помогают. Твои мысли не растут. Твои мысли не укрепляются от того, что ты ничего не делаешь. От того, что ты просто сидишь, тебе мана падает, и ты только становишься наоборот деградированным. Твои мысли становятся атрофированными, наоборот. Они не укрепляются из-за этого. Поэтому, несмотря на все изобилие чудес, которые Бог привез в Израиль, они жаловались, когда определенные проблемы возникали. Как только что они ели, они живут в чудесах, прямо в чудесах живут. Но как только какая-то проблема, они начнут ругать Бога, наезжать на Бога, наезжать на Моисея, потому что чудеса это не помогло им познать Бога. Но только Моисей знал Бога, потому что он платил цену, аллилуйя. Он платил, он искал Бога, аллилуйя. Поэтому в это время, это совсем другая церковь. И вот люди все строили церкви на те чудеса. Чтобы только делали крусейд, только делали объявления, только наклеили какие-то афиши, и уже церковь набита. Сейчас уже не пойдет такое. Это уже совсем другое время. Если ты будешь так строить церковь, ничего не пойдет, никто не придет. И ты начинаешь разочароваться. Нет, надо другое. Надо совсем другие принципы. Поэтому я и говорил, что это время, когда мы должны научить другие, эти пасторы, которые были, вывести их в церкви, делать эти курсы интенсивные для них, научить их понять, какое новое движение. Это совсем другие правила нужны. И по-другому нужно строить понимание церкви, чтобы церковь росла. Если тогда те церкви 90-х годов были строены на то, вот такие чудеса, помазания, ура, приезжали гости, иностранцы раздавали что-то, то тут это совсем уже другое время, это другая эпоха. И это эпоха, которой Бог помог нам войти в Киев. Почему мы могли, наоборот, когда церковь уже не растут, наоборот, когда все уже успокоилось, мы могли вообще войти в сцену, на сцену, начинать церковь вообще по-другому, по-новому, и все равно растем. Не сразу, сразу так, 1000 человек за один день и так далее, евангелизация, крусейд, нет, по другим принципам. И строить постепенно и стабильно всегда расти. Почему? Потому что это уже познание. Это уже познание. Теперь это совсем другая эпоха. Но все русские пасторы нужно собрать и дать им понять, какие же эти принципы. Нужно уже научить их понять, что теперь церковь строится по принципам. Теперь церковь строится по стратегиям. Теперь строится, если раньше мы ждем крусейд, евангелизации, теперь уже не пойдет такое. Что теперь нужно будет? Надо им теперь научить, надо теперь научить их стратегии. Научиться получить стратегию от Бога. Если раньше даже не надо было молиться особо, спал, проснулся в воскресенье, пришел в церковь полный, то теперь совсем другое дело. Что теперь нужно? Бога познать. Если тогда было дела Божьи, сам Бог действовал. Теперь это совсем другое время, когда нужно уводить вас и учить эти пасторы познавать Бога. Это время, когда нужно знать, они говорили, что дети Израилевы знали Божьи дела, но они не знали Божьи пути. Это теперь время, когда нужно начинать обучать этим пасторам Божьим путям.
Потому что когда вы будете знать Божьи пути, вы знаете, каким путем Он идет, какой дорогой Он пошел. И тогда они смогут идти за Богом, потому что они знают пути Божьи. А когда вы только знали дела Божьи, вы только чудеса ждете. И только когда чудо происходит, тогда вы просыпаетесь. А те, которые знают пути Божьи, они знают, какими путями идти, чтобы принести Его чудеса и Его славу. И это совсем другое время. Это время, когда мы должны обучать этим пасторам эти пути Божьи. Это время Божьего познания. Поэтому мы начинаем делать ударение не на то, что шумные конференции, аппаратура. Вы посмотрите, какая аппаратура крутая, какие песни крутые. Я смотрю, как вы пели вчера, прославление и так далее. Все было здорово. Но я вам скажу одно. Когда вы пели гимн российский, она была даже для меня более помазанной, чем все ваши эти все прославления и так далее. Почему? Потому что совсем другое. Это уже не то, традиция уже не пойдет. Уже не пойдет, что надо вот петь, прославление. Поэтому мы по-другому вообще понимаем. Иногда можно петь, иногда вообще можно не петь. Надо просто знать Божью волю, надо знать Божье движение. Теперь, если раньше было облако, было проще, чем прошлого, только увидишь облако и идешь прямо. Теперь вообще уже не пойдет это. Не надо никакого уже облака. Куда теперь идти? Надо знать его пути. О, это уже страшно. Теперь это то, что время другое. Поэтому я и говорю, что эти все школы должны быть сотворены на то, чтобы знать Божьи другие. Как теперь строить церковь? Как теперь ходить за Богом? Надо научить людей, что такое мудрость. Божья премудрости. Никто не знает из этих старых. Они знают слова мудрости. Как это действует, никто не знает. Даже те, которые из моих, которые окружают меня, читают книгу, что круто, что-то новое. Но как это двигаться, как двигаться в этом, как водить в этом, мало кто знает. И это то, что нам надо научить других. Что такое знать, ходить с Богом, быть другом Бога. Не просто проповедовать о нем, рассказывать, чтобы... А как действительно его знать, ходить с ним. Вот те вещи, которые нужны сегодня, это совсем другой уровень хождения с Богом. Только те, которые эти вещи будут знать. Допустим, мы говорим о разумении. Разумение Бога, разумение Царства Божьего, разумение воли Божьей, разумение... Это слова все слышат, но мало кто знает. Мы все еще живем, мы на самом деле не живем этими вещами. Это проблема. Если мы не будем знать и жить ими, но мы всегда будем стоять перед тупиками. То есть всегда будут постоянно нерешимые вопросы для нас. Но для того, кто открыть для себя Божьи стратегии, для того, кто нашел его пути, для того, кто нашел его, кто научился ходить с ним и дружить с ним, кто нашел держать Бога рука об руку, у него не будет тупика. Это то же самое, как Моисея. Всегда были проблемы. Он знал, что делать, он знал, куда идти. Он ходил на Бога на встречу, с Богом на встречу. Он разговаривал с Богом живую. У него не было кризисов. Он знал, куда идти, как выходить с них. Но те, которые ждут только какие-то веяния ветров и так далее, они не знают. Так что сегодняшний день российские пастора нужно научить степени Божьи, Божьи пути, Божьи стратегии, это совсем другие вещи. Люди все думают, почему я пишу эти все книги. Люди просто думают, что я пишу книги как для этого самого. Нет, я стараюсь расставлять другие Божьи пути и показать людям Божьи уже пути. Знать все, как ходить, как знать Бога, как полностью ходить в разумении, как ходить в трезвости. И как строить церковь всегда без... Я всегда говорю, можно собраться у меня сегодня и бросать меня в любую пустыню. И я оттуда же вырасту и сделаю то же самое, что я сделал. Потому что я уже кое-что знаю. Не надо никакой помощи, не надо деньги, не надо людей. Просто бросайте меня голым, как я есть. И это все надо научить людей. Это совсем другое время. Но, к сожалению, мы по инерции еще живем по вчерашней славе. Поэтому я называю эту проповедь «Не живи больше по вчерашней славе». Когда все Бог делает, вот, допустим, некоторые люди еще в России и по всему миру еще ожидают, чтобы чудо произошло, чтобы пробуждение пришло. И вы знаете, что они понимают, как пробуждение? Понимают, что пробуждение – это когда, считали в книге,
Drug prasnuli sutra. I drug, света наша двигаться по городу, и все начали бежать в церковь. Это сказка. Конечно, такое бывает иногда. Но это такое бывает один раз в 1000 лет. Ну, не 1000, ну 200 лет. 300 лет. Ты умрешь. Это ты не доживешь. Брось это вообще, покорни себе. А есть совсем другое пробуждение. Пробуждение, которое приходит или приносят людей, которые знают Божьи пути. Которые не ждут, чтобы Дух Святой просто пришел, накрыл город и страна, и все начали каяться, и плакать, и бежать в церковь. Сами по себе. Ты ничего не сделаешь, ты сам удивлен, говоришь, о, Боже, сейчас я да, Бог пришел, аллилуйя. Это все тупость, пробуждение. Потому что такое пробуждение, которое ты не планировал, ты не знал, как пришел, ты так и не будешь знать, как ушел, как ушло. Ты не знал, как она пришла, ты не будешь знать, когда она уйдет, и как его удержать, и вообще, что с ним делать. Итак, если вы ждете такое пробуждение, вы вообще, значит, вы ходите во тьме. Потому что когда вы не знали, как пришло, о, Бог сам просто сделал. Как пришел, какие шаги привели к этому. А я не знаю, зачем Бог сделал, Бог двинулся. Значит, ты слеп. А тебе Иисус и говорил, слепые вожди, которые сами слепые и ведут еще друг. Вы не знаете как, а я знаю как, что ожидать, что будет когда. И я не хочу такое пробуждение. Я молю Богу, Господь, не принесли такое пробуждение в Украину. Я хочу такое пробуждение, когда я знаю, что будет. Запланированное, благодаря познанию Бога. Я знаю, что когда я сделаю то, по принципам Бога, то есть Бог, Он не какая-то загадка. Бог не какая-то тайна, которая можно Бога знать. Поэтому Он открывает нам Его волю. Поэтому Он приходит, открывая себя нам. Чтобы мы Его познали. Бог прогнозировать можно Бога, как это иногда, по Его путям. Он дает нам Его пути, Его принципы, чтобы мы могли ходить, чтобы наши глаза открылись. Когда наши глаза открыты, мы тогда можем ходить по Его путям и знать, что ожидать. Непонятно вам? Он всегда может делать больше, чем мы будем ожидать. Делать больше, чем мы просим, но по крайней мере мы знаем, куда мы идем. Но когда вы просто знаете такие чудеса, вы просто вы не знаете, что будет, но я ищу Твое лицо, Господь, я не знаю, что будет, Господь, мы молимся, Господь, что-то будет, и ты думаешь, что-то будет конкретно. Это ерунда. Я, допустим, всегда знаю, я знаю Бога, я знаю Его принципы, я знаю Его пути, я знаю, что делать. Чтобы, даже если не будет какой-то сверх, не надо, чтобы был сверх, я даже не нуждаюсь в этом. Я знаю, что по минимуму будет у меня такой результат. Потому что я Его знаю Его слово, я знаю Его принципы. Действую по этим принципам, точно будет у меня определенные вот такие результаты. А потом Он добавит и умножит это больше, чем я думал, но это уже Его слава. Но как минимум я всегда знаю, на что рассчитываю. Потому что я Его знаю. Я знаю, как ходить с Ним. Я знаю, что Он от меня ожидает. Я знаю, как делать это. Я знаю, как людей двигать в это. Я знаю, что иметь. Прогнозованные результаты. А? Да, прогнозированные хождение с Богом. Вы думаете, а с чего тогда, вы думаете, нельзя Бога прогнозировать, нельзя знать, что Он будет делать. Слушай, зачем тогда Он дал нам Библию вообще? Зачем Он все эти тетради, эти все страницы себе описал? Чтобы мы оставались в тьме, чтобы мы вообще ничего не поняли, чтобы мы просто вот так ходили, и бах, падали, и бах. Он дал нам это все, написано, все то, что открыто нам, принадлежит нам и детям нашим. И проблема церкви сегодня в том, что мы просто знаем какой-то кусок, берем какой-то кусок и начинаем это делать, а потом другой кусок, а потом другой. Мало кто видит общую картину, видят Бога, ходят с Богом спокойно, целенаправленно, осознанно. Это проблема церкви. От Запада до Востока, с Африки до Америки, с Европы до Южной Америки, люди все только ходят в темноте такой. Ты видишь их? Мало кто его знает. Вот беда наша.
Поэтому мы не можем рассчитывать на какую-то конкретную вещь. Мы просто даем, чтобы он сам двинулся. А люди, которые его знают, что когда он не двигается, я знаю, что делать, чтобы он двигался. Если он не двигается, я знаю, как его двинуть руку. Поэтому он дал мне это познать. Итак, люди, которые ждут, поэтому я и говорил вам, если вы будете ждать, чтобы люди прибежали в церкви других вам, новые церкви, которые начинаются, как все начинают церковь, да? Мы начнем, мы объявим, люди прибегут к нам с той церкви, у вас тупиковая дорога опять. Вам надо, какие вещи узнать теперь? Вам надо искать Бога, чтобы знать Его для себя. В принципе, который мы должны учить в церкви. Обучать их знать Его. Встретиться с Ним. Когда ты встретишься с Ним, это самое главное. Второе, вы начнете получать от Него стратегии. Научить людей общаться с Богом. Слушать и получать руководство от Него, стратегии. Видеть Бога, видеть Его дела, видеть Его пути и повторять то, что вы видите. Это второй принцип. Вот это моя сила. Я Его друг. Я дружу с Богом. И когда какая-то ситуация, я иду к Нему. И я знаю, я только одна цель. Я не жду от Него чудеса какие-то. Чудеса будут автоматически, если я увижу, что Он делает. И я буду повторять Его. Поэтому мне надо Его найти, чтобы Он проговорил мне. Чтобы я увидел, что Он бы делал в моем месте. На моем месте. Что Он желал бы, чтобы я делал. Я это вижу. Повторяю, поступаю, как Он бы поступал. И все автоматически чудеса. Я не ищу чудеса. Я уже производитель чудеса от Его имени. Я понимаю, кто Он. Если я его увижу и пойму, какой Он, и я, мое дело, быть таким, как Он, каким я его видел, сотворить, быть таким же, как Он. Ходить в его путями. Ходить, я увидел такой, как Он, чтобы я мог понять, каким я должен быть. Когда я начинаю понимать, каким я должен быть, как Он поступаю, имею же такой результат, как Он имеет. И поэтому я знаю минимум. Поэтому он есть мой старший брат. Он есть первенец для братьев. Он мой первенец, он мой старший брат. Мой старший брат Иисус жил в этой земле, как я, служил Богу. Я должен увидеть Его. Если я увижу Его для моей ситуации сегодня, чтобы Он мне показал, чтобы Он проговорил мне. Если Он проговорил мне, как Он бы поступил сейчас в Москве, если бы Он был в Москве. Я получаю эту картину у него. Начинаю вот так делать. Мне уже не надо бежать за чудеса. Чудеса начинаю бегать за мной. Поэтому все эти чудеса и прекратились, когда они вошли туда. Бог хочет, чтобы они Его познали. Чтобы они начали своими руками творить что-то. Чтобы они начали созидать, как Он есть созидатель. Создатель и созидал вещи. Чтобы они начали творить. Чтобы они начали думать головой. Чтобы они начали видеть Его волю. Чтобы они начали вместе с Ним рука об руку ходить. Чтобы они начали быть соработником с Богом. Бог работник, я вместе с Ним соединен, мы соработники с Ним. Чтобы мы могли ходить с Ним вместе. Чтобы я мог полагаться на Него, на Его советы. Чтобы я не полагался, что, в Киеве делаю рэп-центр. Если я сделаю рэп-центр, у меня тоже будет. Там делаю проставление такое, кричать. Если я буду кричать, буду. Это уже не будет иметь значения для меня. Я уже не полагаю ни на методы, ни на такт, какие-то копирования, ни на какие-то чужд. Нет, я знаю Его. Я Его держу за руку. Он мне говорит, зачем тебе рэп-центр, зачем тебе сделай вообще такое? Поэтому когда я молился за вас, я услышал, это Альфа-центр. Я говорю, слава Богу, что вы сделали. So есть другие ждут, чтобы кто-то прибежал, чтобы карусель какой-то делал, чтобы кто-то делал. А Бог вам вот такое сказал. Сделайте так. А потом надо завтра опять слушать, что Он скажет. Он может завтра сказать, вообще не делай больше. Делай вообще другое. Поэтому вот ключ. Я хожу с Ним, я соработник с Ним. Он главный партнер, Он главный работник, я с Ним партнер. Я должен видеть, что Он делает, что Он говорит, что Он делал. И повторять это же.
Поэтому ты всегда может быть уверен, что куда ты идешь. А что касается чудеса, Псалом 106, 105. 105 Псалом. 7 стих. Это то, что я уже сказал. Отцы наши в Египте не уразумели чудес его, твоих. Видите, чудеса были. Но мало кто знает, зачем чудеса. Вот, допустим, в нашей церкви я не приглашал евангелистов. Вы удивитесь. Почему я не приглашал евангелистов в церковь к нам? Потому что евангелисты не для церкви. Допустим, в нашей церкви я не приглашаю тех, которые делают освобождение, мы не принимаем служение освобождения и так далее. Почему? Потому что это детский сад. Если они пришли в церковь, там они должны тут же получить освобождение. При покаянии и так далее. А если служение освобождения для тех, которые уже по 10 лет сидят в церкви, тогда лучше, чтобы у меня вообще не была церковь, чем такие. Лучше, чтобы я пошел в мир вообще. Допустим, в нашей церкви чудеса автоматически происходят. У меня нет, чтобы я приводил людей, обязательно молился за них один и так далее. Стою, если Бог открывает что-то, говорю, чудеса происходят. Если Он не открывает, я ожидаю, чтобы люди ходили в чудеса сверхъестественно. Мы не представляем. Некоторые церкви сидят с утра до вечера, это чудо такое произошло, это чудо. 3 часа и только их рассказывают. Слушай, надо научить людей пути Божьей. Как познать Бога, чтобы они больше не удивлялись от чудес. Чтобы они поняли, что это элементарно. Каждый из нас может его производить. Люди не знают пути Божьи. Люди не знают цели чудеса. Для чего предназначены чудеса. Написано, давайте я это прочту до конца сначала. 105, 7 стих. Отцы наши в Египте не уразумели чудес его, не помнили множество милости твоих и возмутились у моря, у Черного моря. Они получили столько чудес и все равно возмущались. А это слово возмущались, это то же самое, как роптались. Они все равно роптали, несмотря на все чудес. О чем речь идет? Слушайте, чудеса, речь идет о том, что чудеса принадлежат только детям. Чудеса не для церкви. Чудеса для евангелистов, для верующих, чтобы мы покорили неверующих, чтобы мы удивляли чудеса, чтобы люди удивляли знамения, чтобы творить знамения для неверующих, чтобы неверующие изумлялись и удивлялись, что Бог может такое делать, и пришли в церковь. Но когда люди уже приходят в церковь, мы должны их учить совсем другое, не чудеса. Мы должны теперь учить их творить чудеса. И чтобы они познали, уразумели Бога, Его пути, чтобы они сами могли стать носителями чудеса. Вы не поняли меня? Чудеса поэтому для мира, чудеса для неверующих или для новообращенных, но верующие учение, укоренение, искание воли Божьей, познание Бога, Его пути. Вот чем церковь должна была заниматься. Поэтому и написано 1 Коринфянам, 14 глава. 1 Коринфянам, 14. Поэтому все чудеса, русские в церкви собираются. Аллилуйя, я вижу нам твои чудеса, Господь, аллилуйя. Бог, ты чудотворен, аллилуйя. Да, будет сегодня исцеление, аллилуйя, будет сегодня. Это не для церкви. Это проявление юношества, отрочества церкви. Люди не поняли. Люди думают, почему я пишу столько книг? Почему я постоянно учу столько кассет, сколько учения? Я хочу поднимать поколение людей, которые так знают Бога, которые становятся товарищами Бога, и которые знают, что все возможно для них, и которые выходят из церкви и чувствуют,
Що вся планета под ногой їхньої. Под ногами їхньої. Люди, которые ничего не страшно. Люди, которые знают Бога настолько, что никакая сила не пугает их. Люди, которые не просто приходят в церковь, чтобы быть здесь князьями и царями в церкви, а никто в миру. Люди, которые наоборот приходят в церковь только с одной целью, чтобы только перегруппироваться, чтобы только означались, укреплялись, но чтобы не видели церковь как их цель, как место их обетования. Это не место обетования для вас. Место обетования для вас это там. Вы хотите отсюда заражаться и уходить, и чтобы там царствовать. Чтобы не видели церковь как место их царствования. Место, чтобы каждый, кто приходит сюда, знали, что это просто временное место, где мы перегруппируемся, чтобы идти каждому царствовать. Вот такое поколение церкви, людей я понимаю в церкви. И, к сожалению, мало кто видит это, кто меня понимает. Люди думают, что я просто делаю проповедь, как другие. Люди думают, что я просто делаю церковь, как другие. Нет, у меня совсем другое понимание. Я другое вижу, как вы видите. Я спасителей поднимаю национы, чтобы пошли по долинам Исава и насаждали туда царство нашего. И чтобы царство мира сего стало царство Христа и Бога и ангела его. Кто-нибудь понимает меня или нет? Цель наша не проповедовать и красоваться на сцене. Ерунда, это детский сад также. Поэтому я говорю, я не проповедник, я не учитель, я глаголющий на земле того, что Бог говорит на небе. Я проводник, я радиостанция. Первое Коринфянам, 14 глава, 20 стих. Братья, не будьте дети умом. Вот почему учение постоянно дают. Слишком много детей умом у нас. Откуда нам знать, какие эти дети ума? На злое будьте младенцы, а по уму будьте совершеннолетними. Уму значит, через ума мы познаем Бога. Не через чудеса мы познаем Бога. Потому что мы должны знать. Знать, надо подключать ум. Поэтому я пишу эти книги. Разумение, мудрость, все эти книги Божьи. Чтобы познать его пути. Надо не быть младенцами ума. 22 стих этого же местописания. 22. Итак, языки, что такое чудеса? Для чего чудеса? Теперь послушайте. Итак, языки суть знамения не для верующих. Скажите, не для верующих. Чудеса не для верующих. Не слышу вас. Еще раз. Чудеса не для верующих. Еще раз. Не слышу вас. А некоторые еще до сих пор сюда идут в церковь, чтобы в эту церковь сюда, в эту церковь сюда. Вот почему, пускай там лежит. Вот почему я, слушай, если говорить о чудесах, наверное, у меня больше чудес, чем любого пастора, любого служителя, бывшего вообще в мире даже. Мало у кого больше таких чудес, которые у меня есть. Но никогда не провожу собрание чудес и знамений. Никогда в жизни. Вы никогда не услышите, что я провожу время служения исцеления или освобождения или чудеса. Никогда в жизни. Я понимаю Бога. Не для этого. Чудеса должны следовать за вами. Мы не ищем чудеса. Он говорит, идите, проповедуйте царство. И эти знамения последуют за вами. Я являю чудеса автоматически. Все мы должны так делать. Мы не прославляем чудеса, мы прославляем Бога.
Мы не чувствуем чудеса. Чудеса просто как последствия, следствие, результат. Кто-нибудь слушает меня или нет? Так что знамение, чудеса, языки, это знамение не для верующих. А для кого? Не слышу. Не слышу. Неверующих. Для неверующих чудеса. Пророчество же не для неверующих, а для верующих. Какая разница? Потому что пророчество это уже учение. Слово, знание Бог тебе дает. Чтобы ты познал Бога. Верующие должны быть населены. Такие церкви, которые строятся в России до сих пор, строились. Это такие церкви, которые основаны в основном на ура, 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 аллилуйя, кричи, аллилуйя, о, чудо. А это должны быть церкви, которые взрослые по уму. То есть, когда люди только приходят в церковь, я тоже делаю чудеса, я тоже говорю, я тоже делаю чудеса. Но это либо для неверующих, для новообращенных, или для людей, где церковь находится на очень низком уровне. Могу приходить в другие церкви, только чудеса буду делать, потому что они на уровне младенца. Но когда я прихожу к себе, я совсем по-другому себя веду. И люди, и младенцы думают, чего он не делает чудеса опять, чего он не делает, мы ждем, потому что младенцы. А я-то понимаю, что взрослые должны в церкви. Поэтому Иисус, он ходил, делать чудеса и знамения, да, повсюду. Но когда он вошел в синагогу, он ушел. Потому что надо в синагоге показать пути Божьи. Проблема, когда люди будут только знать его знамения и чудеса и дела, а не его пути. Кто-нибудь понимает меня сегодня или нет? Именно об этом евреям. Откройте Евреям, 5 глава. Евреям 5 глава. С 12 стиха. Ибо, судя по времени, вам надлежно быть уже кем? Учителями. Но вас снова нужно учить первым началом Слова Божьего. Вот на уровне, который церковь сейчас находится. Проблема. Все эти люди, которые сидят на церквях, мы уже должны были выпускать их давно, чтобы они стали покорителями народов. А мы еще кормим их детскими самыми. Поэтому в нашей церкви, когда вы приходите в Киев, все младенцы всегда, постоянно младенцы. Потому что все стариков уже разогнаны. Выселены. Везде. Из церкви. Но вас снова нужно учить первым началом Слова Божьего. И для вас нужно молоко, а не твердая пища. Всякий, питаемый молоком, не сведущ Слово правды. Проблема наша. Церкви наши наполнены несведущими людьми. Мы питаемся вчерашней славой. Потому что он младенец. Твердая же пища свойственна совершенным, у которой чувства навыков приучены к различению добра и зла. Разве это не здорово? Итак, давайте вернемся к Псалом 77. Psalm 77. Будем читать 31 стиха. Гнев Божий пришел на них, убил тушных их. После всех чудеса, это все, которые видели чудеса. Чудеса, ребята мои,
Brate moi, vidite, napisa na show malako для кого? Для младенцев. Чудеса есть то молоко. Это либо для младенцев, либо для неверующих. Он говорит, что вам надо было уже давно костью разбирать. Вот это поэтому именно эти люди, которые должны были уже совершенными быть. Когда они еще присели дальше на чудеса, молоко не делает тебя зрелыми. Если ты зрелый человек, ты только пьешь молоко, ты не кушаешь нормально, ты не вырастешь, ты будешь деградироваться. Поэтому Бог пришел, они, интересный стих, но еще не прошла приход их, потому что когда ты питаешься молоко постоянно, у тебя прихоти, детский ужас. Вы знаете, сколько таких церквей полны такими людьми, которые приходами разными питаются. Поэтому делятся, церковь разделяются, то бунтуют и так далее. Люди удивляются, почему мы 12 лет церкви в Киеве, ни один раз у нас не было разделения церкви или бунт. Никогда в жизни. Почему? Люди думают, что это только благодать. Нет, это называется разумение. Премудрость его зовут, премудрость. Потому что мы строим церковь совсем по разным принципам. Люди не понимают, почему, какая разница, почему все церкви в Украине, там где 3 украинца, 2 пана, 2 господина, то есть 2 царя, а? Да, 2 атамана, там где 3. Поэтому постоянно делятся, разделение постоянно. Но не только не у нас церковь. У нас самая большая церковь в стране, все равно ни одного еще разделения за 12 лет. Страшное дело. Как? Премудро строить этот дом. Ни эмоция, ни крики, ни молоком. Еще пища была в уста их, потому что они питаются, они надеются на то чудеса, то там, то Бог сейчас придет, то чудеса. Вместе разумение. Людям не дают конкретное разумение, что делать со своей жизнью, куда идти, куда они призваны, как им состояться, кто ведет. Дай им осознание этого. Определи их на место. 31 стих. Гнев Божий пришел на них, убил тучных их юношей Израиловых, не служил. При всем этом они продолжали грешить и не верили чудесам его. Люди, которые только чудеса питаются эмоциями, знамениями и так далее, чудеса не останавливают грех в стане. Чудеса не делают людей святыми. Только учение, разумение это делает. Чудеса не останавливает, не делает так, чтобы люди верили, не дает веру. Чудеса может давать вдохновение, что ты можешь кричать и так далее. И после этого некоторые вообще отпадают от Бога, после этих чудес. Только познание Бога укореняет национы. И погубил дни их в суете и лета их смутения. Когда мы не даем людям познание пути Божьей, церковь, они верующие живут в суете. И они живут в смутении постоянно. Поэтому совсем другие стратегии нужны сейчас, чтобы поднимать новые церкви в России. Это церкви, которые знают пути Божьи. Это церкви, которые знают, которые богопознание передано всем членам. Это церкви, где каждый человек свободен. Это церкви, где каждый человек научен. Каждый человек знает, что он царь у его земле. Это там, где каждый человек знает, что он имеет территорию, что он должен состояться кем-то, что он не просто царь, не просто пастор, какой-то там помазанник, и все сидят и удивляются его мудрости каждый день. Слушай, ерунда. Вы такие же, как я. Мы все цари в этом царстве. Вот это другое понимание, когда каждый должен понять, я пастор здесь, он царь, и я тоже царь в своей какой-то территории, которую Бог мне дает. Это церковь, где люди, каждый человек индивидуальность, каждый человек личность, каждый человек знает Бога для себя. Каждый человек имеет, почему я делаю эти все посты, выходные, уединение и так далее. Люди думают, это просто программа церковная. Это абсолютно ерунда. Люди не понимают. Нет, у меня стратегия. Я хочу оторвать людей от молока. Я хочу привести людей к познанию его лично для себя. Люди думают, почему не только для пасторов, надо только для пасторов делать посты и так далее.
Люди не видят то, что я вижу. Наоборот, у нас другое царство. У нас другое понимание. Это царство сейчас. Это царство, где это царство сынов. Где все должны стать сыновьями. Где все должны стать богопознанниками. Ну, не богопознавшими. Не только, чтобы какие-то люди были аудитория, это масса людей, просто слушают. Не. Это наша задача, чтобы все в Израиле стали пророками. Он говорит, что я буду рад, если все начнут пророчество. Они говорят, нет, запрети им пророчество. Он говорит, нет, пускай весь Израиль пророчество. Это Божье, это царство священников. Бог ищет царство царей и царство священников. Чтобы вся церковь стала одни священники, одни цари. Чтобы мы были царями в миру, священниками перед Богом. Чтобы мы все были важными, богопознали, люди, которые богопознали, люди, которые ходят независимо, самостоятельно. Некоторые говорят, не слушай пастора, делай только как я говорю. Не надо делать как я говорю. Слушай, я тебя научу познать его. Чтобы ты мог, не надо повторять мои проповеди, не надо читать мои лекции, проповеди мои каждый раз читать. Зачем? Слушай, если ты будешь это делать, тогда я проиграл. Я хочу, чтобы ты познал его, чтобы ты мог получить от него и делать то, что тебе Бог скажет. Кто-нибудь слушает меня или нет? Поэтому, когда Бог нашел, создать человека, Бытие 2:15, он поместил его в Эдемском саду и говорит, твори, как я творец. Поэтому, когда они вошли в землю обетованную, он прекратил чудеса. Человек сам должен начинать творить. Также пробуждение. Мы ждем, чтобы Бог творил пробуждение за нас, а Бог ждет, чтобы мы творили пробуждение за себя. Сами своими руками, как в Эдемском саду. Войдите сам заседай. Там создай через познание его. Познавай его. Выясни у него, как это делать. И делай. Не жди, но парализованный и расслабленный, чтобы он делал для тебя. Потом будет такой, спасибо. А Бог-то знает, чем это заканчивается. Те, которые переживали такие, поэтому все, которые Божьи генералов, кто считал? Поэтому многие из них не закончили хорошо. Потому что не через Божье познание, а через чудеса, знамения. Они только на благодати надеялись. У вас нету своего познания Божьего. Бог просто изливал помазание и все. На помазание въехали. Проблема. Потому что когда помазание не будет, ты должен через богопознание жить. Ты не можешь жить через помазание. Помазание приходит на служение, когда помазание уходит, ты беспомощный. Кто-нибудь понимает меня или нет? Итак, церковь, которая спасет Россию, и новые церкви, которые Бог должен поднимать, это церкви, которые должны быть церкви зрелости. Это церкви второго дня, третьего дня. Это церкви третьего тысячелетия. Это совсем другие церкви. Слушайте, зрелости в духе происходит не через знамения, как я уже сказал. Знамение принадлежит кому? Детей или неверующим. Зрелость же воспитывается через трудности. Через испытания. Поэтому, когда Бог завел их в эту землю обетованную, трудности начались. Им надо, все враги на них начали, им надо было устоять землю. Надо было, поэтому Бог говорит, я не уберу всех врагов, чтобы они остались жалоб в вашей плоти, чтобы вы научились воевать. Надо, чтобы в церкви люди научились встречать трудности. Чтобы они не думали, что Бог уберет все трудности, и тогда мы будем только служить Богу. Нет, именно через трудности ты должен служить Богу. Через трудности ты должен подниматься. Потому что если не будет трудностей, не будет и победы. Если не будет сражения, не будет и парада. Кто-нибудь слушает меня или нет? Поэтому это мы должны поднимать и воспитывать такие поколения верующие, которые становятся зрелыми через того, что они сталкиваются со своими проблемами. Они выходят встречу на встречу с вызовами, и они решают их через познание Бога. Зрелость будет приходить не через какие-то, помазания, какое-то, рукоположение, подай, прими помазание, рукоположили на тебя и так далее. Нет.
через того, что ты сам открыл Бога для себя. Мы должны воспитывать Бога, богопознанием, пути Божьи. Есть что-то лучше, чем чудеса. Псалом 102, 7 стих. 102 Псалом, 7 стих. Я знаю, что время уже прошло, мне уже надо было закончить, но это важно, мне надо его довести. Он показал пути свои Моисею, а сынам Израилевым дела свои. Проблема. Они знали дела, но не знали его. Знали чудеса, но не знали его. Нам надо поднимать поколение людей, которые будут бить себя в грудь, что я его знаю. Что он мой друг. Что я хожу с Богом. Не просто те, которые только от служения к служению живут. Не только от конференции к конференции живут. Но люди, которые каждый день сами, даже если церковь все закроется, они все равно будут ходить с Богом. Аллилуйя. Люди, которые не надо будет звонить, как пастор Швидловский помогает людям по утрам разбудить, чтобы звонили, чтобы просыпали только молиться. Кому не надо будет звонить, сам встает, потому что он знает Бога, он ходит с ним, он дружит с ним. А тебе надо звонить на первом этапе, потому что надо помогать некоторым младенцам. Но когда ты становишься зрелым, он становится твоим дыханием. Он становится твоим хождением. Он становится твоим существованием. Ты полностью влился в ним, переплетен в нем, с ним. Потрясающе. Осия 6:6. Осия 6 стих. Ибо я милости хочу, а не жертвы. И богопознание более, нежели всесожжение. Мы строим церковь, друзья, где мы постоянно толкаем людей: служи, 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 служи. Но служение должно проистекать только через богопознание. Если ты не будешь знать Бога для себя, не нужно служение, ни пасторское служение, ни прославление служения, никакое служение. Поэтому мы должны поднимать поколение людей, которые знают Его прежде всего, а потом благодаря этому познанию служат Ему. Аллилуйя. Павел говорит в Филиппийцам 3 глава, 8-10 стих. Он говорит: я все считаю за ссор. Мы не нуждаемся в церкви, которые гордятся своими костюмами. Мы не нуждаемся в людей, которые гордятся своими галстуками, которые гордятся на то, какие иномарки они ездят, какие дома они живут. Ерунда, это все вчерашний день. Мы больше не будем гордиться маной. Мы больше не будем гордиться птицами, которые падают возле нашего дома. Мы должны начинать гордиться одного, чтобы познал Его. Одного только еще, лишь бы познать Его. Он говорит: я считаю все за ссор, чтобы познать Его и силу Его воскресения. Аллилуйя. Познание Его должно стать нашим дыханием, нашей целью. Это наша цель, это должно стать нашей целью. Цель наша уже не состояться. Цель наша не стать фарисеем, который все знал в обществе и приветствует. Нет, он был фарисеем. Его не все знали, но он считает это за ссор. Мы должны поднимать поколение людей, которые считают успех за ссор. Ерунда успех. Миллионы это ссор. Это популярность это ссор. Это ничего не значит для меня лично. Я не плевать на популярность, не плевать на успех, не плевать на большую церковь. Это все ерунда для меня. У меня другая жизнь. Я живу познанием Его. У меня только одно цель. Познать Его и явить Его миру. Аллилуйя. И мы должны поднимать такое поколение людей. Это совсем другая церковь. Вот эта церковь изменит страну и покорит народ. А те, он использовал чудеса. Но чтобы покорить народов, но у него совсем другие были цели, чтобы его достичь, как он достиг его. Аллилуйя. Иисус Навин, 5 глава, 12 стих. Иисус Навин 5, 12. Похоже на то, что мы считали в это исход. Но важно, чтобы вы это тоже видели в Иисус Навин. 5:12.
a maana perestala padat na drugoj den. Na kakoj den? Не слышу. Не слышу. Особено вы, молодые пастора, кого мы рукоположили сегодня. Вы привыкли, что вы приходите в церковь сюда, и все сразу. Людей много, у вас сразу много домашних групп, у вас сразу ветка выросла больше, чем у всех. И вы на следующий день вы спускаете, вы рукоположили вас, и ничего не будет. Ни ветки не будет, ни домашней группы, ничего. Начните радоваться, что мана прекратилась. То раньше у вас какие-то благословения, может быть, были, почет, люди уважали вас. Надо, чтобы это все ушло. Чтобы вы начали познавать его. Совсем другие принципы начинают работать. Чтобы вы начали забили об этой славе, забили об этой мане. Чтобы вы могли найти время для нахождения его. И для познания его. И для того, чтобы вы могли получить свои инструкции от Бога. Не надо потом повторять то, что пастор Александр здесь сделал. Или то, что я делаю в Киеве. Не надо вообще. Все. Оставьте это сзади. Только его уже найти теперь, чтобы получить напрямую инструкцию от него. А мана перестала падать. Некоторые люди начинают жаловаться на свои пасторы, что нас послали туда, о нас не заботятся, за нами не ухаживают, наши, это самое, как не памперс нас не меняют, нас послали, за нами памперс не ухаживают. Это пути убийства, когда начинают менять вам памперсы. Потому что ты хочешь, чтобы опять Бог же давал тебе эти маны без своего труда. Что, если бы некоторые из вас были бы дети Израиля, вы бы бунт организовали против Бога. Потому что вы бы сказали, что Господь, как ты мог такое сделать? Ты вывел нас из Египта, теперь мы вошли в землю, ты перестал нам давать хлеб. Все, ты нас не любишь. Некоторые из вас, вы бы так сделали против Бога. Бог-то не глупый, он знает, что он делает. Он убирает, наоборот, чтобы вы нашли его. Потому что он дороже, чем эту ману. Он дороже, чем это хлеб. Он дороже, чем это мясо. Кто-нибудь слушает меня или нет? Потому что у нас в Киеве постоянно такие вещи бывают. Люди, миссионеров, которые мы послали, они постоянно думают, надо, чтобы Киев нам давал то, надо, чтобы Киев нам давал другое. Я смотрю на них, не хочу огорчать, потому что я думал, не Израиль звучит. Но я мушу. Думаю, однажды до них дойдет. Даже то, что из Киева вам посылают, это неплохо, но это должно быть пока до времени. Пока вы дорастете. Потому что когда вы дорастете, вы так подкреплены к Богу, что вы получаете уже не из Киева, не из Америки, не из Африки, но прямо с штаб-квартиры с неба. Аллилуйя. Вы подключены к источнику живой воды. И вы получаете сверхъестественные инструкции такие, которые никакой человек на земле, ни плоть и кровь не может вам открывать. Кто-нибудь слушает меня или нет? И когда только мы дойдем до этого уровня, мы сможем надеяться на то, что Бог покорит нам землю. А мана перестала падать на другой день после того, как они стали есть произведение земли. Это произведение чего? Уже не произведение неба, уже не мана, уже не мясо. Произведение земли. Кто его должны производить? Они сами должны были взращивать его. Страшное дело. Они должны чистить траву. Они должны создать земледение. Они должны вообще сделать все. И не было боли маны у сынов Израилевых. Но они ели тот God произведение земли. Она сказала, Бог хочет, чтобы у тебя были произведение дела рук твой. Бог хочет, чтобы ты увидел Бога трох измерения. Бог хочет, чтобы ты увидел Бога через человека, через твоего пастора, который тебе явил его. Это хорошо. Но Бог не хочет, чтобы ты перестал видеть Бога через человека, который тебе явил его. Бог хочет, чтобы ты увидел Бога для себя через его слово. Через откровение. Но Бог не хочет, чтобы ты остановился там. Бог не хочет, чтобы ты только увидел Бога через человека другого, через слово его. Бог хочет, чтобы ты еще сам увидел Бога через себя. Действующий в тебе.
disputi через тебя. Поэтому он хочет, чтобы у тебя были произведения, которые делают твою руку, чтобы ты видел, что Бог через тебя уже действует. Не которые ожидают чудеса, они увидели Бога через кого-то и хотят остановиться на этом уровне. Чтобы кто-то всегда делал чудеса для них. А некоторые видели Бога через церковь или через Писание, они остановились на этом уровне. Поэтому только на церковь надеются, идут в церковь и так далее. А Бог ждет самое главное, чтобы через них произведение Бога все Божьи милости, все Божьи чудеса, чтобы они начали видеть Бога действующего через них. Поэтому Бог стал человеком. Чтобы Бог теперь был явлен через человека. Это цель его, чтобы мы все были богоявителями. Вот почему мана иногда будет прекращаться. Чтобы Бог мог являться через тебя лично. Кто-нибудь слушает меня или нет? Вот почему, когда апостолы говорят, они говорят, чтобы познать его, это единственная наша цель теперь. Вот почему, когда мы читаем Библию, он говорит, что все водимые Духом Божьим, суд Сыновей Божьей. Это те, которые уже, пока вы еще не сами самостоятельно не водимы Дух, вы только дети. А дети никогда не могут быть господинами и наследниками. Они не отличаются от рабов, пока не станут сыновьями. Только сыновьям Бог доверяет руководство и господство на земле. Только сыновья могут сами наследовать планеты. Поэтому Бог ждет и толкает вас, чтобы вы выросли и стали сыновьями. Как знать, когда вы достигнете уровня, когда вы получаете инструкцию от Него, вы уже настолько привыкли к навыке Его голосом и Его вождением, что Он может доверять вам, что вы будете слушать, что Он будет вам говорить, и вы будете всегда, вы сможете быть Его представителем на самом деле. Кто-нибудь слушает меня или нет? Он говорит, что Слово стало плотью и ходило среди нас, и тьма не могла объять Его. Бог ждет, чтобы слова, которые мы слышали, чтобы они не просто остались в нашей голове, чтобы мы стали ходящие плоти словом, чтобы слово это стало плотью для нас и в нас, чтобы мы начали являть Бога, чтобы люди прикасались к нам, и чтобы этим самым они прикасались к Богу. Чтобы люди видели нас все и видели, что да, мы Бога явители. Слово стало плотью в Иисуса, поэтому он являл Бога. Это его мечта для каждого из нас. Он не хочет, чтобы мы стали оставились на той уровне, когда только один пастор являет Бога, и мы все приходим и аплодируем ему и говорим, о, да, чудный Бог. Те, которые вот так восхищаются только манами и чудесами в пустыне, они в пустыне погибают. Они никогда не выходят оттуда. Они будут есть, пока они едут, Бог поражает их. Потому что они только знали дела. А Бог ждет, чтобы они знали пути, чтобы они могли утвердить дела его на земле. Только те, которые знали пути, утверждают дела. А те, которые знают только дела, они никогда не выходят из пустыни. Церковь российская, новое время для вас, новая возможность. Пусть это слово станет плотью в вас, чтобы мы перестали жить вчерашней славой, чтобы мы теперь стали сами носителями его славы. Будьте благословенны. Да, пастор.